А вы знали, что при кашле прекрасно работает исландский мох цитрария? В его составе присутствует усниновая кислота, природный антибиотик, который активен в отношении стафилококков и стрептококков. Растение способствует разжижению мокроты и улучшает ее отхождение. Лишайник содержит до 70% слизи, которая оказывает успокаивающее действие на поврежденные ткани. Исландский мох применяют при ОРВИ, ларингите, фарингите, ангине, бронхите и пневмонии.